Бисмилля, альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля, ва аля али васхаби ва ман валя мабад. На прошлом уроке разбирали аль-халю сания и аль-халю уля, то есть разбирали наследство кого? Матери. И говорили то, что мать получает наследство по 4 ситуациям. И успели разобрать первые 2 ситуации. И что касается второй ситуации, то остался один вопрос не рассмотренным. Его сегодня, иншаллах, разберем. И потом перейдем к разбору более сложного вопроса, который нас ждет впереди, который называется аль-гарравейн. Так вот, сегодняшний первый вопрос называется аль-мас'алату салиса. Холь ихва аль-махджубун или халь аль-ихва аль-махджубун бишахсин яхджубун аль-ум мин ас-сулус или ас-судус. То есть, помните, как мы говорили на прошлом уроке, то, что группа братьев или сестер способна перекрывать мать с 3 на 6 часть. То есть, если есть 2 сестры или 2 брата, или 1 брат и 1 сестра, то есть, как минимум, не говоря уже, если их количество будет больше этого, то они перекрывают мать частичным перекрытием, то есть делают ей хаджбун нуксан. С 3 части наследства на 6 часть наследства. Это мы разбирали вчера и разбирали относительно этого некоторые вопросы. Так вот, сегодняшний вопрос, если братья, то есть вот эта вот группа братьев или группа сестер, сама является махджубун, сами являются перекрытыми какой-то личностью, то способны ли они перекрывать маму с 3 части наследства на 6 часть наследства? Или факт того, что они сами являются перекрытыми, ослабляет их до такой степени, что они не способны ослабить мать и перекрыть ее с 3 части на 6 часть наследства. Вот это вот вопрос. Говорит, фильмас аляти каулян ля ахли аль-илм рахимахумуллаху та'аля. Говорит, в этом вопросе у обладателей знаний есть 2 мнения. Аль-каулю аль-ауаль, первое мнение, ва хуа каулю аль-джумхур. И это мнение большинства ученых. Ва-сахих мин мазхаб аль-ханабиля, и мнение, которое считается правильным в мазхабе ханбалитов. Анну иза кана фильмас аляти абаван ваджам мин аль-ихва. То, что если в нашем вопросе, например, есть 2 родителя, а это отец и мать, а также целая группа братьев, фалиль ас-судус, то мать получает лишь 6 часть. Говорит, валь-баки лиль-аб, а все остальное забирает отец. Ликаули та'аля, потому что Всевышний сказал, фаинканна лаху ихватун фали ас-судус. Если после покойного остались братья, или, как мы сказали, сестры, то мать получает 6 часть. Так, вот этот вот вопрос, или этот пример, как пример на наш вопрос. То есть смотри, когда мы говорили, братья могут быть перекрыты какой-то личностью, могут быть перекрыты кем? Отцом. То есть отец перекрывает кого? Братьев. Братья есть или нет на данный момент? Братья есть. Но за счет того, что присутствует отец вместе с ними, он перекрывает их в наследстве, и они ничего из наследства не получают. Тот факт, что они из наследства ничего не получают, мешает ли им перекрыть маму с 3 части на 6 часть наследства? С 3 части имеется в виду с 3 на 6 часть наследства. Говорит в этом вопросе 2 мнения. Видишь, первое мнение большинства ученых говорит, это им не мешает. Даже если они сами ничего не получают из наследства, все равно они мешают маме получить 3 часть наследства. И она получает из-за них только 6 часть. Говорит, فالآية الكريمة تدل بعمومها على أن الإخوة يحجبون الأم من الثلث إلى السدس. Видишь, этот аят. А какой аят? «Фаинканна лаху ихватун фали умми судус». Если у покойного остались братья, то матери достается лишь 6 часть наследства. Говорит, общность этого аята указывает на то, что братья в любом случае перекрывают маму частичным перекрытием и не дают ей получить 3 часть наследства, но она получает лишь 6 часть наследства. Смотри, «Сава кану варисин ау махджубин угуар раджих». При этом без разницы, они являются ли наследниками или сами являются перекрытыми. И это мнение, говорит, первое, является более правильным в этом вопросе. Так, почему? Откуда это мнение взялось? Из-за общности аята. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал, «Фаинканна лаху ихва», если у него остались братья. И под братьями подразумеваются всякие разные братья. Брат родной, брат по матери, брат по отцу. Также сестра. Сестра по матери, сестра родная, сестра по отцу. Также, без разницы, эти братья или сестры наследуют сами или сами не наследуют. Один лишь их факт существования и то, что в своей основе они являются наследниками, в своей основе. Так, но здесь они почему не наследуют? Из-за того, что есть фактор, который их перекрывает, как отец в данном случае. Но в основе они наследники или нет? В основе они наследники. Так вот, они способны перекрыть мать с 3 части наследства на 6 часть наследства. Это в отличие от братьев, допустим, неверующих. Если братья остались неверующие или рабы, или те, которые убили наследодателя, то они в основе своей не являются наследниками. Правильно или нет? В своей основе наследниками не являются, и, соответственно, что не перекрывает маму с 3 части на 6 часть. Потому что их присутствие равно их отсутствию. Говорит валкаулю сани, второе мнение в этом вопросе, «Анна ла сулюс ма'аль ихва аль-махджубин биль-аб». То, что если в нашем вопросе присутствуют братья, которые перекрываются отцом, то это не мешает матери, то есть их наличие,
получить третью часть наследства. И это, говорит, мнение некоторых поздних ученых. Вахтару шейху ислам ибн Таймия, который выбрал также шейху ислам ибн Таймия. Ба'дуль уляма аль-мутаахирин, некоторые поздние ученые, под ними подразумеваются современные некоторые из ученых, и из них шейх Ас-Саади. Шейх Ас-Саади говорил, то, что если братья перекрываются, допустим, отцом, так что они ничего не получают, то они не мешают матери получить третью часть наследства. Фаида говорит примечание, каля имам ар-Рази, сказал ар-Рази, ва каля ибн Аббас, сказал ибн Аббас, аль-ихва яхузуна судус, аллази хаджабу анхуль ум. Братья забирают шестую часть наследства, которую они не позволили забрать матери. Ва ма бакия фалиль аб, а все остальное остается отцу. То есть смотри, здесь еще получилось следующее ответвление. Пришел ибн Аббас, говорит, он пошел с другой стороны, начал отходить от другой стороны, от другой точки зрения этого вопроса. Смотри, мы же как сказали? Мы сказали, братья, которые перекрываются отцом, не мешают матери что сделать? Точнее, наоборот, мешают матери получить третью часть наследства, но дают ей только шестую часть, вместе с тем, что сами ничего не получают. Пришел ибн Аббас и согласился с этим. Сказал, да, братья мешают матери получить третью часть наследства и не дают ей ничего, кроме шестой части наследства. Говорит, но раз они способны делать вот это вот хаджб, способны делать перекрытие, то они должны получать наследство. Потому что любой, кто способен перекрывать, получает наследство. Вот с такой аргументацией пришел ибн Аббас. Поэтому, говорит, даже здесь, при присутствии отца, который их должен перекрыть, каким образом? Должен перекрыть их хаджбуль хирман, то есть полным перекрытием, так что они ничего не получают. В данной конкретной ситуации, говорит, отец их не перекрывает. Но они, говорит, получают шестую часть наследства. Откуда им дается шестая часть наследства? Вот та часть от матери, которая остается, она же должна была треть получить, если бы не они, а получает только шестую часть. То есть она сколько недополучает? Шестую часть. Говорит, вот эта шестая часть не отцу уходит. Ибн Аббас говорит, а кому? Вот этим братьям уходит. Понятно или нет? Видишь, говорит, вахуджатуху. И его довод какой? Анналь истикра далля. То, что полноценное изучение контекстов Корана и Сунны указывает на то, аля анна ман ла ярис ла яхчуб. То, что тот, который не наследует, не способен перекрывать. Говорит, фауля алихва ламма хаджабу ваджибан ярису. Говорит ибн Аббас, а раз эти братья перекрывают мать с третьей части на шестую часть наследства, значит они должны сами получать наследство. Потому что если бы они не получали наследство, они не могли бы перекрывать других. Говорит вахуджатуль джумхур, анна адам аль-ихва канал анна инда адам аль-ихва канал мал милкан лил абавейн. Но большинство ученых ответило на претензии кого ибн Аббас, или на мнение, или аргументацию ибн Аббаса, и сказали то, что отсутствие братьев, или при отсутствии братьев у покойного, все имущество будет разделено между кем? Между отцом и между матерью. وَعِنْدَ وُجُودِهِمْ لَمْ يَذْكُرُهُمُ اللَّهُ تَعَالَى إِلَّا بِأَنَّهُمْ يَحْجُبُونَ الْأُمْ مِنَ الثُّلُثِ إِلَى السُّدُسِ. При их присутствии и при присутствии отца вместе с ними, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не упомянул в Коране, что им что-то достается из наследства. Но упомянул лишь то, что они перекрывают маму с третьей части на шестую часть наследства. «Уаля яльзаму мин кауни хаджибан, кауну варисан». И большинство ученых сказали, и то, что кто-то способен кого-то перекрывать в наследстве, еще не означает, что он сам должен получать наследство. Говорит, «Фаваджиба ан ябка аль-маль ба'да хусуль ада аль-хаджб аля милки аль-абавейн, кама кана кабля залика». Поэтому большинство ученых сказали, поэтому наследство должно делиться в этом случае только между отцом и только между матерью. А братья хоть и перекрывают мать частичным перекрытием, но вместе с этим ничего не наследует. Почему? Потому что ибн Аббас откуда вот это взял правило, что каждый, кто перекрывает, обязательно должен наследовать. Такого не установлено. И, допустим, это правило, даже если мы с ним согласимся, оно является чем? Оно является аннулированным или конкретизированным вот этим вот примером. Когда у покойного остаются братья, папа и мама. Папа в данном случае перекрывает братьев так, что они ничего не получают, но вместе с этим они сами перекрывают маму с третьей части наследства на шестую часть наследства. В итоге это деление каким образом произойдет? Мама получит шестую часть наследства, а все остальное останется кому? Отцу. То есть он получит 5/6 наследства, а братья при этом ничего не получат. Усвоили или нет? Знаешь, в итоге правильное мнение в этом вопросе какое получилось? Что братья способны перекрывать мать частичным перекрыванием с третьей части наследства на шестую часть наследства, даже если являются сами перекрытыми отцом, полным перекрытием, так что сами ничего не наследуют. Отсюда мы берем, что отсутствие наследства кого-либо из наследников, из-за того, что кто-то его перекрывает, еще не означает, что он не может перекрывать. И наоборот, то, что наследник кого-то перекрывает, еще не означает то, что он обязательно что-то должен получать из наследства. Это, иншаллах, усвоили. Теперь следующий вопрос. «Лам язкурухум Аллаху Та'аля илля бианнум яхджибун аль-ум мина сулюс иля судус». При их присутствии
И при присутствии отца вместе с ними Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не упомянул в Коране, что им что-то достается из наследства. Но упомянул лишь то, что они перекрывают маму с 3 части на 6 часть наследства. «Уаля яльзаму мин кауни хаджибан кауну варисан». И большинство ученых сказали, и то, что кто-то способен кого-то перекрывать в наследстве, еще не означает, что он сам должен получать наследство. Говорит, «Фаваджиба ан ябка аль-маль ба'да хусуля хада аль-хаджб аля мильки аль-абавейн кама кана кабля залика». Поэтому большинство ученых сказали, поэтому наследство должно делиться в этом случае только между отцом и только между матерью. А братья хоть и перекрывают мать частичным перекрытием, но вместе с этим ничего не наследуют. Почему? Потому что Ибн Аббас откуда вот это взял правило, что каждый, кто перекрывает, обязательно должен наследовать. Такого не установлено. И, допустим, это правило, даже если мы с ним согласимся, оно является чем? Оно является аннулированным или конкретизированным вот этим вот примером. Когда у покойного остаются братья, папа и мама. Папа в данном случае перекрывает братьев так, что они ничего не получают, но вместе с этим они сами перекрывают маму с 3 части наследства на 6 часть наследства. В итоге это деление каким образом произойдет? Мама получит 6 часть наследства, а все остальное останется кому? Отцу. То есть он получит 5/6 наследства, а братья при этом ничего не получат. Усвоили или нет? Знаешь, в итоге правильное мнение в этом вопросе какое получилось? Что братья способны перекрывать мать частичным перекрыванием с 3 части наследства на 6 часть наследства, даже если являются сами перекрытыми отцом, полным перекрытием. Так что сами ничего не наследуют. Отсюда мы берем, что отсутствие наследства кого-либо из наследников из-за того, что кто-то его перекрывает, еще не означает, что он не может перекрывать. И наоборот, то, что наследник кого-то перекрывает, еще не означает то, что он обязательно что-то должен получать из наследства. Это, иншаллах, усвоили. Теперь следующий вопрос. Даже если являются сами перекрытыми отцом, полным перекрытием, так что сами ничего не наследуют. Отсюда мы берем, что отсутствие наследства кого-либо из наследников, из-за того, что кто-то его перекрывает, еще не означает, что он не может перекрывать. И наоборот, то, что наследник кого-то перекрывает, еще не означает то, что он обязательно что-то должен получать из наследства. Это, иншаллах, усвоили. Теперь следующий вопрос. Обязательно что-то должен получать из наследства. Это, иншаллах, усвоили. Теперь следующий вопрос.